Чем вам рассказать, если сегодня будем створивать свой пулемет. Да, довольно интересное. Так, засосывание очень хорошее, очень приятное, доброе, прикольное, да, При защите, если будете играть с друзьями, и вам он дуже принадобиться при защите там. В ньому можна зробити як пулемет, а да, дуже прикольно. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, и я буду рад. Поехали! Пока okay, идет загрузка, я вам хочу рассказать. Я планирую створювати группу ВКонтакте. Так что подписывайтесь, ставьте лайки. Ну, короче, вы врубились. Ссылку я оставлю в описании. Есть. Yes. Поехали. Приступаем. Так. У меня у меня, у меня, у меня Minecraft 15.00, версия 0. Я играю через MCP Master. Он думаю, у нас Minecraft задрота. Я не хочу вас обижать, знаете. Я не задроты хочу сказать просто то, что нужно взять. Так, поехали. Отбился сати. Так. Редстоун. Красный. Или как его назвать? Красный факел. камень. Не помешало бы взять раздатчик. Такой, знаете, есть там два раздатчика. Один с круглым, а один с таким. Клыбкой. Ну, берите с круглым. Так, нужно один рычаг. Ой, извините, я не, я не, взял. Так, рычаг. И стрелы. А теперь к самой панируке этого. Ставим. Датчик. Так, смотрите. Уравняем его стрелами. Извините. Это мне тоже немножко. Берем крестованный красный камень. Я его люблю называть дротом. Рычаг. И как вы видите, может вы не верите, но смотрите. Снимаем против этого стенку. Смотрите. У нас получается довольно прикольный. Какие-то пулемет. Но я вот хочу еще вам показать. Извините, минутку, секунду. Как делать не только пулемет, а огнемет. Вот он стреляет в огнемыми запалами. Но для этого понадобится тоже раздатчик где ну, можно как хоть идти постоянно я предпочитаю стоять сверху так вам нужно быть опять же красный камень или редстоун, так я наверное, люблю называть редстоун, не так знаете ой вам нужно еще будет взять все вам покажу что получится вот этот вот, вот я нажимаю почти огненный шар тоже и его кидаем. Там есть новые тоже мои видео, как я создаю. А вот теперь давайте придем к тестам. Видите, он выстреливает и очень довольно далеко. Смотрите, покажу, покажу еще раз. Только на, на дальнем расстоянии. Смотрите, вот такое расстояние. Видите? Я поставлю из дерева, чтобы вы видели, как оно загорится. Извините, я поближе. Так, ну что, поехали тесно. Видите? Стена загорелась. Смотрите, опять она выгорает. Видите? Вам хорошо слышно меня? Это Я просто не очень-то знаю, как меня слышно. Вот так лучше. Есть еще ну, несколько вариантов. Я хотел вам показать еще, как делать... Ну, это по этот. Подскажите, пожалуйста. Я забыл немножко... Ой, Боже. Дальнобольный... Довольно дальнобольную катапульту. Это я покажу в своем другом выпуске. По... Ставьте лайки, пишите комментарии. Я, конечно же, на комментарии под... Оставлю ответы. Подписывайтесь на мой канал и удачи всем. Пока.